Почему вы играете эту музыку? Почему вы считаете, что важно играть эту музыку? По так. Потому что она мне нравится, красивая вещь, вот и все. Что тут? Да. <coughs> людям нравится, не только тебе. Ну, вообще я выбираю репертуар всегда, прежде всего, на свой вкус. Айда <coughs> мурка. Я <coughs> да. Ну, естественно, чтобы людям нравилось. Ну, да. Но ну, я думаю, что если мне нравится, то людям в любом случае да да. должно понравиться. Да. Подходят, заказывают, как вы... играют. Как вы думаете, как детям, как молодому поколению передавать эту музыку? Как сделать так, чтобы молодь играла традиционную народную музыку? В мое да. время таких желающих было очень много. А сейчас такое время, Но что? из, всех желающих отселись те, которые действительно, которым это действительно, я думаю, что это, ну, все-таки это дар Божий, это талант. И остались Но... те, кто действительно, кому Боженька дал этот да. А то, что вот, желание может быть у многих. А вот я тоже говорю, меня никто не, не, этому ничему не учил. Только да. работа с собой и ну, в основном желание. Это все переворот. А передать... Есть некоторые зажигаются, вот дети, когда вот ходили на, на колядки на Рождество. Да. Вот как мне сделать так, чтобы научиться на гармошке? Ну, говорю, тебя я точно не смогу, потому что я сам самородок, я не знаю, ну, как можно передать, кто, не знаю, ченок, не знаю, вот как к этому подойти. Говорю, только желание. Да. А во всем остальном, говорю, только с удовольствием помогу, подскажу, поправлю где что. А у вас букчет или Нет, к сожалению. Вот это да. Только сама, э, сам собой сам. Работает над ошибками, где что, только сам. Ну да. Поэтому Особенно, мы не играем профессионально, мы да. то, что осталось, то и пока Особенно стараемся работа, сохранить. А? Дай бог, что а. все так играли. А, да, ну, как есть.